Помимо того, что звуки, издаваемые человеком во сне из-за храпа, являются неприятными, они еще и представляют опасность. Люди часто откладывают визит к врачу, считая, что храп – это обычное явление. Из-за этого возникают потом проблемы со здоровьем. Для записи к специалисту в любой момент нажмите на ссылку под видео. Здравствуйте! Из этого видео вы узнаете о причинах храпа и способах его лечения. Пожалуйста, досмотрите ролик до конца и поделитесь им в социальных сетях. Вы можете записаться на диагностику, нажав на ссылку под видео. Храп встречается как у взрослых, так и у детей. Однако наибольший процент храпящих людей наблюдается среди взрослого поколения. Храпом называется низкочастотный дребезжащий звук, который возникает вследствие ослабления мышц глотки и мягкого неба. Так у некоторых людей по ряду причин во время сна происходит ослабление и, как следствие, западение мягких тканей глотки и ротоглотки. Вследствие этого струя выдыхаемого воздуха не может полноценно проходить через дыхательные пути. В результате плохой циркуляции воздуха происходит недостаточное насыщение крови кислородом. Развивается кислородная недостаточность, которая отражается на всех органах и системах организма. Помимо того, что звуки, издаваемые человеком во сне из-за храпа, являются неприятными, они еще и представляют опасность. Люди часто откладывают визит к врачу, считая, что храп – это обычное явление. Из-за этого возникают потом проблемы со здоровьем. Существует множество причин храпа, среди которых аденоиды, искривление носовой перегородки, удлиненный небный язычок и низкое расположение мягкого неба, а также увеличение небных миндалин и избыточный вес. Еще одним опасным симптомом храпа является апноэ или остановка дыхания. При этом, как правило, человек храпит, а потом резко перестает храпеть и дышать вообще. Этот промежуток времени длится от нескольких секунд до 1,5 минут. Симптомами храпа могут быть синдром хронической усталости, повышение артериального давления, дневная сонливость. Избавление от храпа самостоятельно возможно тогда, когда он спровоцирован факторами, устранения которых не требует хирургического лечения. Постарайтесь похудеть, если у вас лишний вес, спите на боку, вылечите насморк, отрегулируйте влажность и температуру воздуха в спальне, воздержитесь от курения, употребления алкоголя и снотворных препаратов. Наиболее радикальный метод устранения храпа – хирургическое лечение. Благодаря вмешательству часто удается полностью избавиться от расстройств сна и значительно повысить качество жизни пациента. Операцию назначают при невозможности устранить храп консервативным методом с помощью спреев для уменьшения отека слизистой носа или специальных приспособлений, удерживающих язык и челюсть в нужном положении. Показаниями к операции могут быть врожденные и приобретенные особенности строения глотки и носоглотки, искривление носовой перегородки, особенности строения полости носа, затрудняющие дыхание. Выбор методики определяется характером и выраженностью симптомов, общим состоянием здоровья пациента и наличием противопоказаний. Перед операцией необходимо пройти всестороннее обследование, чтобы минимизировать риски осложнений и затем избавиться от храпа. В клиническом госпитале МД Групп накоплен огромный опыт диагностики и решения проблем, связанных с храпом. Поэтому, если вам нужна экспертная помощь, обращайтесь к нам. Чтобы записаться на прием, нажмите, пожалуйста, на ссылку под этим видео.